Обещал товарищу показать лайфхак распала с маслом. Берем салфетки, складываем и делаем такой как кармашек. Кулечек раньше назывался. Семечки покупали так. И получится импровизированная свечка. Тащи сюда телефон. Поставили. Заливаем туда масло. Ну, можно чуть-чуть по деревяшкам. Складываем сверху, что будет распаливаться. И это все уже пропиталось, можно поджигать. И все, свечка будет гореть минут